2021 году мы напрямую по линии фонда профинансировали, одобрили 23 проекта на сумму 82 миллиона долларов, из которых выдали мы 44,2 миллиона в прошлом году. В 2021 году. Да, в 2021 году, для того, чтобы фактически деятельность фонда была активизирована после ваших переговоров с президентом Российской Федерации 1 июля 2021 года. По итогам 2021 года у нас 73% компаний-заемщиков фонда в целом улучшили свои финансовые показатели. Совокупная выручка компаний составила 56 миллиардов сомов, больше чем на 5% по сравнению с 2020 годом, и это 7% ВВП составляет. Создано было дополнительно в 2021 году 1753 рабочих места, и сейчас общее количество сотрудников на компаниях заемщиков фонда составляет 28 735 рабочих, а мультипликативно, включая поставщиков сырья, комплектующих, порядка 43 тысяч. На данный момент мы предварительную уже до второй фазы уже предварительный этап сделали. Это мы построили сталеплавильную собственный цех с мощностью 3000 тонн в месяц. То есть мы сейчас уже можем свой арматурный завод обеспечивать своим сырьем. При этом из Кыргызстана уходит ежемесячно в Россию порядка 7000 тонн металлолома. Расстояние транспортное плечо составляет порядка 2500 километров. Это значит $55 в один конец на каждую тонну. И обратно уже готовая арматура приходит сюда. То есть опять же транспортное плечо составляет 55 километров, $55. И стоит где-то порядка $110. Это наш конечный потребитель переплачивает за это. Burası 750 avtobus çalışıyor. Bulcular. 10 avtobus қаншасын жасап қойсын қазір мысалы. Біз пробный заказ беріп тұрып, мысалы Қарауылға шығарсақ, же Бішкектің ішіне алсақ. Қазір темірге сүйіншілер ғана бір-екі ай уақыт ошолорго бир атакта жасай турган болсок 1-2 айда эле жүрөт. 1-2 айда эле. 1-2 айда. Азыр автобусыңарды айдап көрөлү. 10 автобус биринчи пробный биз алалы. Заказ берип алып туруп, анан кое берип көрөлү. 1 ай кое берип көрөлү, анан кандай Водительский зеркало var. Максимальный салон. Скорость движения.
Аскаров бир эле передачада турат да.